Сегодня речь пойдет о памятной монете номиналом 50 центов, посвященной столетию со дня рождения Улиса Симпсона Гранта. Портрет Гранта и дом его рождения образуют понятную пару – личность и исток, национальная память и конкретное место. Дорогие друзья, вновь приветствуем вас на канале Заметки Нумизмата. Мы продолжаем рассказ о ранних юбилейных полудолларах США. Сегодня речь пойдет о памятной монете номиналом 50 центов, посвященной столетию со дня рождения Улиса Симпсона Гранта. Халф Гранта был выпущен в 1922 году и занимает в серии ранних памятных полудолларов США особое место. В отличие от многих выпусков 1930-х годов, связанных с городскими юбилеями и выставками, эта монета появилась раньше большой волны памятных выпусков. Она рассказывает не о ярмарке, не о мосте и не о местном празднике, а о человеке, чья биография стала частью национального мифа США. Грант был героем гражданской войны, главнокомандующим армиями Союза, 18-м президентом и одной из самых узнаваемых фигур американского XIX века. Поэтому полудоллар Гранта выглядит более официально и сдержанно, чем многие последующие памятные монеты. Но именно в этой строгости и заключается его характер. История начинается 27 апреля 1822 года, когда будущий генерал родился в Пойнт-Плезант, штат Огайо. Детство Гранта прошло в Огайо, а затем была учеба в Вест-Пойнте, служба в армии, Мексиканская война и годы, когда его жизнь вовсе не казалась дорогой к славе. Настоящая известность пришла к нему во время гражданской войны. Грант стал одним из главных военных лидеров Севера и в итоге принял капитуляцию армии Роберта Ли при Аппоматоксе. Позже он дважды избирался президентом США, и к началу XX века память о нем уже была частью официальной американской истории. К столетию со дня рождения Гранта в Огайо решили провести юбилейные мероприятия и собрать средства на мемориальные проекты. Закон разрешил выпуск не только серебряного полудоллара, но и золотого доллара с тем же общим замыслом оформления. Средства должны были помочь строительству общественных зданий в Джорджтауне и Бетеле, а также дороги к месту рождения Гранта. Так памятная монета снова выступила не просто сувениром, а инструментом финансирования местной исторической памяти. На аверсе изображен профильный портрет Улиса Гранта в военной форме. Портрет строгий, почти медальный, без лишнего движения, без декоративной сцены и без попытки сделать образ слишком живописным. Перед нами не бытовой эпизод, а официальный мемориальный образ национального героя. Вокруг портрета размещены надписи United States of America, Half Dollar, Улис С. Грант и даты 1822-1922. Между деталями можно заметить маленькую букву G, подпись художницы, отсылающую к ее фамилии Гардин. Для зрителя эта деталь почти незаметна, но для коллекционера она напоминает, что даже строгий государственный портрет имеет авторскую руку. Самая известная особенность выпуска – разновидность со звездой на аверсе. У небольшой части монет рядом с именем Грант находится вдавленная звезда, у другой, более распространенной части этой звезды нет. Официального практического смысла у звезды не было. Она не обозначала монетный двор, номинал или другой законный статус. Именно поэтому вокруг нее до сих пор сохраняется нумизматический интерес. Зачем она появилась, кто настоял на ее размещении и почему только на части тиража. В старых описаниях звезду часто называют элементом без установленного исторического значения, и это делает ее еще более привлекательной. Она выглядит как маленькая случайность, но в нумизматике такие случайности иногда становятся главной темой выпуска. Для коллекционера это превращает простой мемориальный выпуск в историю с загадкой.
Реверс переносит нас из сферы военной славы в совсем другой масштаб. Здесь показаны дом, связанный с рождением Гранта, скромное деревянное строение с забором и деревьями. Это важный контраст. Аверс говорит о государственном деятеле, а реверс напоминает о начале человеческой биографии. На монете не показаны Вест-Пойнт, поле боя или президентские резиденции. Вместо этого художница возвращает зрителя к самому простому образу – дому, из которого начинается будущая большая биография. На реверсе размещены надписи «In God we trust», «In e pluribus unum». Оформление выполнила Лора Гардин Фрейзер, одна из самых значительных женщин-скульпторов, медалистов в истории американской монеты. Ее работа здесь очень сдержанная. Она не перегружает поле символами и не превращает монету в плакат. Портрет Гранта и дом его рождения образуют понятную пару – личность и исток, национальная память и конкретное место. Та же композиционная идея использовалась и для золотого доллара Гранта. Поэтому серебряный полудоллар связан с более широким юбилейным выпуском. Для коллекционеров это создает дополнительный интерес. Один образ существовал сразу в двух металлах и двух номиналах. Монету чеканили на монетном дворе в Филадельфии, знаки монетного двора на ней нет. Максимально разрешенный выпуск составлял 250 тысяч серебряных полудолларов, но реальный тираж оказался значительно меньше. По стандарту того времени монета имела привычный для полудоллара состав – серебро с добавлением меди, вес и размер обычного американского полудоллара. Но обращались с ней уже не как с обычной монетой из кошелька, а как с юбилейным предметом. Для продажи изготовили 95 тысяч обычных монет без звезды и 5 тысяч монет со звездой. Часть выпуска не была реализована и вернулась на монетный двор для переплавки. После переплавки в справочниках обычно указывают около 67 405 монет без звезды и около 4256 монет со звездой. Поэтому разновидность со звездой сегодня воспринимается как заметно более редкая и более желанная. При этом обычный вариант без звезды тоже нельзя считать массовой монетой в обычном смысле. Он доступнее, но его итоговый выпуск все равно немного меньше первоначально разрешенного количества. Интересна и первоначальная продажа. Обычный вариант стоил меньше, а монеты со звездой предлагались дороже, что уже тогда подчеркивало их коллекционный характер. Перед нами ранний пример того, как памятный полудоллар одновременно был законными деньгами, сувениром, способом сбора средств и предметом для коллекционеров. По сохранности выпуск в целом понятен. Большинство монет покупали не для обращения, а как памятный предмет. Тем не менее, хорошие экземпляры требуют внимательного выбора. На аверсе стоит смотреть на щеку, волосы, форму мундира и открытые поля вокруг портрета. На реверсе важны детали дома, забор, деревья и чистота поля вокруг здания. Особенно ценятся монеты с сильным оригинальным блеском, естественной патиной и без заметных следов чистки. Для вариантов со звездой особенно важна подлинность и четкость самой звезды, потому что именно она определяет разновидность. С коллекционной точки зрения полудоллар Гранта интересен сразу на нескольких уровнях. Обычный вариант хорошо подходит для набора ранних памятных полудолларов США, а вариант со звездой добавляет выпуску редкость и интригу. В полном наборе классических памятных полудолларов эти две разновидности часто воспринимаются как отдельные позиции. Поэтому выпуск Гранта способен быть и спокойной типовой монетой, и серьезной задачей для коллекционера, если речь заходит о звезде. Это не самая живописная монета серии, но одна из самых узнаваемых по историческому имени. В ней нет бурной сцены, зато есть ясная логика: человек, дата, место рождения и память о национальном лидере. Полудоллар Гранта напоминает, что памятная монета может быть не только украшением юбилея, но и маленьким памятником биографии.
А для внимательного нумизмата это еще пример того, как крошечная звезда способна изменить судьбу целого выпуска. До свидания, дорогие мои. Увидимся в следующий раз, и я вам расскажу еще что-нибудь интересное.